честные отцы, дорогой отец Виктор, дорогие прихожане всего святаго храма, учащиеся воскресной школы, мы приготовили для вас небольшое пасхальное поздравление, которое начнем с тропаря Пасхи Христовой византийского распева. Братья и сестры, в нашей жизни повседневной очень много того, что нас отвлекает от самого главного. Во-первых, конечно, от жизни духовной, от жизни во Христе. А во-вторых, даже от таких понятий главных, как Родина, вера, любовь и даже иногда от родителей. От почитания родителей нас отвлекает наша суета жизненная. Мы исполним сейчас песни, посвященные нашей дорогой, любимой Родине. Песня «Русь называют святою». Русь называют святою. Рекою и в два конца изба. Разрезал небо пополам закат багряной полосою, и над российской землею свет тихой славы воссиял. И над российской землею свет тихой славы воссиял. Взвинтулись в небо стаи птиц, все громче голос колокольный. Проснулся в поле ветер вольный, и тихо травы полени. Кто тоскует возле колодца ветла, родиной землю другую я б не назвал никогда. Там где-то озеро Мештров торжественно застыло, и чудом все себя вместило.
тебя вместило, не беззакатную красу, а над протоками туман, как дым курится над водою, и между небом и землею знак примирения белый храм, и между небом и землею знак примирения белый храм. Вьется к погосту дорога, звон колокольный затих, молят усопшие Бога о заплутавших живых. Там в недоступных небесах за руч свершается молитва, и светлым облаком покрыта Россия все-таки жива, и светлым облаком покрыта Россия все-таки жива. Взыграй же, русская земля, взыграй те рощи и долины, и в поле каждая былина, святая родина моя, и в поле каждая былина, святая родина моя. Русь называют святою. Песня посвящается нашим дорогим матерям. Ридна, мать моя. Ридна, мать моя, ты ночей не доспала, ты водила меня дала, и в дорогу далеку ты меня на зари провожала, и ручный крещеваний на счастье на долю дала. Я возьму твой ручник, простелю ночи долю, тихим шелести трав, шеметальники бров, и на тим рашничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов, і на тим рашничкові твоя разлука и твоя материнская любовь. Хай на нем отцветет росяниста дорижка, и зелени луги соловьи, родлива, материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська
смученный, очень хороший, благий. Ждем вас в наших храмах, когда вы будете нести послушание в сане священника, диакона и архиерея. Храни вас всех Господь. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Смели, подходим, руку давай. Забивай, я их собрать не могу. Сюда встаем. Все быстро просыпаемся или идем дома.